У природы нет плохой погоды. Сейчас наступила календарная весна. Пожалуй, это самое загадочное время года, когда все настолько резко меняется, от солнца до снега, от листочков до дождя, от зелени до какой-то серости. И в этом красота. И так же, как и весна, у меня внутри сейчас тоже такое состояние, когда хочется меняться. А надо ли меняться? Развиваться, да, а меняться? Зачем? Я ведь уже не первый день живу на этой земле, и в принципе то, какая я есть, была всегда. Я вот сейчас такая. И мне это в кайф на самом деле. Да, я часто загоняюсь, да, я часто к себе чрезмерно требовательна, но иногда я спускаю вожжи и позволяю себе быть самой обыкновенной, самой смешливой, радостной, грустной, вредной. Иногда я ем много сладкого. Ну, конечно, потом бывают муки совести, но так оно так задвигается в сторону. И это тоже нормально, потому что я живой организм. Во мне происходит столько процессов. Мне иногда кажется, что у меня раздвоение, расстроение, я не знаю. Столько во мне личностей, столько во мне существ, столько во мне граней. И иногда они хотят моего же внимания все одновременно. И вот в этот момент иногда, конечно, накрывает, потому что начинает рвать во все стороны, как лебедь, рак и щука. И, пожалуй, вот в этот момент нужно остановиться. И просто хотя бы подышать глубоко или не глубоко, но остановиться, чтобы не уйти в какой-то очередной загон, когда мир рушится. Вот такая простая, казалось бы, истина. Быть собой, какой ты есть, настолько облегчает жизнь. Пожалуй, прислушаюсь сама к себе. Это приятно, как минимум.